Стипендии Академии наук Татарстана присуждаются студентам дневного отделения вузов, имеющим отличные и хорошие успехи в учебе и написавшим достойную научную работу. В этом семестре ее обладателями стали сразу 6 студентов КФУ. Магистрант Института физики Антон Харитонов рассказал, что нужно сделать, чтобы получить стипендию. Я считаю, что самое главное даже не написать научную работу, а правильно о ней рассказать доступным языком, правильно преподнести результаты, чтобы любому встречному было понятно, чем человек занимается и что он хочет получить в конечном итоге. Научная работа Антона посвящена разработке металлинзы для нанофокусировки света и управления его поляризацией. Любой встречный, может, конечно, и не поймет, но экспертной комиссии точно было все ясно. Помимо научного труда необходимо иметь и хорошее портфолио. Вместе с научной работой надо предоставить рекомендацию от научного руководителя, от кафедры. То есть в этих рекомендациях, соответственно, указываются достижения конкурсанта, какие у него есть дипломы, как он ведет свою научную работу. Работа студентки Института экономики, управления и финансов Анны Пегасовой представляет собой инновационный проект, который решает сразу несколько проблем – экологическую, экономическую и социальную. Она у меня посвящена сбору и переработке макулатуры. И поэтому я думаю, что так как работа как раз-таки рассматривает экологическую проблему у нас в Татарстане, поэтому, собственно, за это она удостоилась такой премии. Над проектом Анна работает не одна. Вместе с командой они представляли его президенту Татарстана. Была такая программа «Стратегическое управление талантами в Республике Татарстан». Мы удостоились там поучаствовать, и мы представляли этот проект перед президентом. И когда нам президент уже даже, Рустам Нургалиевич, сказал: да, это круто, классно, и мы задумались, это действительно можно начать делать. Желаем ребятам не останавливаться и успешно развивать свои проекты в дальнейшем. Лиана Санамян, Руслан Уразаев, Универньюз.